Будь ласка, есть є зараз в твоєму житті людина, яка відчуває тебе повністю? Тобто ти можеш поділитися з нею всім. Чи є у тебе в житті зараз така людина? у мене є мама, і я очень рада, що вона живе тут зі мною. Mm -hmm. И это самый близкий человек на данный момент. Но если говорить о друзьях и подругах, у меня здесь есть приятельницы, мы с ними достаточно близки, общаемся достаточно часто. Но самая, скажем так, сокровенная моя подружка, она, к сожалению, на расстоянии. И поддерживаем связь, но в онлайне и по телефону. А что помогает поддерживать связь связок вам? Многолетняя дружба. Мы больше, чем 10 лет уже дружим, поэтому, мне кажется, тут уже никакие расстояния не сломают то, что мы уже выстроили. Выходит, что вы уже и так цінуєте эту дружбу, то, что вы будували, да, что вы понимаете, что вы будете продолжать этот связок? Я думаю, да, здесь уже даже не вопрос строить, поддерживать. Здесь она уже я не знаю, она настолько у нас уже крепкая, крепкая и понимающая, и вот у нас есть такое, как мы отдаем равно. Вот у нас mm -hmm. этот обмен энергии. Что, что я не сомневаюсь в нашей дружбе, и это очень приятно осознавать, когда у тебя есть такой человек, что несмотря ни на что, mm -hmm. на расстояние, возможно какие-то разные взгляды иногда, но тем не менее мы всегда друг друга понимали понимаем, и понимаем. Да, для меня это ценно и важно. Круто, дуже рада чути, что есть такая людина, зараз, яка може тебе підтримувати, що є мама, що є подруга, яка допомагає тобі в цей момент. Ну не допомагає, але Допомагаю, з якою да, ти можеш допомагає. да? Можешь... да у нас всегда есть и стресс, и переживания. Mm -hmm. Конечно, они поддерживают очень сильно. Дякую mm дуже. -hmm.